Тимошка, а ты Кузьку не видал? Тимошка, где Кузька? О, вот он, Кузечка. Кузечка сидит здесь маленький. Вы что тут делаете? М? Разговариваете? Я вам помешал, малыши? Я вам помешал, да, маленький? Ты мой титька хороший. Ты мой хороший. И ты, Кузечка, тоже хороший у нас. Вот такой хороший. Масенький мой. И Кузечка хороший. Чего вы? О чем вы говорили? Обо мне, что ли? Я ваш хозяин? Или вы по хозяйке соскучились? А, ребят? Ребятки. Ну ладно, не буду вам мешать, я пошел. Я пошел. Пойду я кушать, я вас накормил. Вот. Ладненько. Кузька. Кузька. Тимошка. Тимошка. Тимошка, ну повернись на меня. Тимошечка. Тимошка. Тимошечка. Тимошка, это я. Повернись, пожалуйста. Ну повернись, посмотри на меня. Чего ты? Кузька. Это я.